Всем доброго времени суток. Привет любителям ножевой тематики. Закончил такой туристический нож. Нож изготовленный со стали Х12 мф. Заготовка тянутая в кузне. Твердость клинка 61-62 единицы. по Общая длина клинка 230 мм длина лезвия 120, ширина 30 мм и толщина в обухе 4 мм. В спуске вогнутая линза от середины обуха, подводка 0,5 и угол режущей кромки 30 градусов. Рукоятка изготовили у нас текстолита. Темно-коричневый текстолит. Клепки. Трубка латунная троечка. Думаю, еще заполнить э, проволочкой. Сделать и типа, пинов декоративных. Лезвие не полированное, зашлифованное до наждачки 2000. Такое имеет немножко матовый цвет. Ну, вот такой клинок. Всем спасибо за внимание. Пока.